хорошо лететь. Так, вот сейчас будет посадка. Но посадка не должна быть. Да, вообще-то. Ну, к нам присоединится кто-то еще. Заходите. Ага, спасибо. Так, это мое место, да? Ой, какое солнце. Ненавижу солнце. Что это же звезда Мисс Бэби? Да, ну что присоединилась к нам? Она даже бывает даже не пускает. На остановку. А когда мы ее пустили? Да, даже не есть. Я перехотела. Можно мне вообще-то моей воды? Я не хочу вообще-то. Ау, ваша бутылочка, вот, ваша бутылочка. О, спасибо. Все, спасибо. Ух. Кстати, где моя корона? А корону мы ее убрали в ваш чемодан, чтобы она не потерялась, не сломалась. Ах, ну ладно. А вы что-то еще хотите? Да нет, мне больше ничего не нужно. Мне даже хот-дог уже не хочется. А за со мной сидит. Привет. Привет. Ты тоже блестящая. Ну да, я леди. Ну, я такая блестящая. Я тоже блестящая. Ага, прикольно. Я так понимаю, ты звезда? Ну да, ты что ли не знаешь? Я знаю. Что-то от меня облокотилось вообще уже. Что? Да ничего. Я тебя только по телевизору видела. А в реальности никогда просто переволновалась. Ага. Да. Ох, как скучно в этом самолете. А кто, кстати, чего такое маленькое? У вас побольше. Как всегда. Если вообще можно как-то поспать. Солнце вот светит. Ярко. Ну, не знаю. Что с самолетом? Его трясет. Так, вот пассажир, делайте тишину, ничего не будет, Ау. Как сильно трясет. Спустя час. До сих пор. Спустя 3 часа. Ух, наконец-то эта турбулентность закончилась. Я поспала пока что хоть. Все, остановка. Мы все выходим. О, как раз моя остановка. Ой, моя. Ой, моя, надо хот-дог только не забудь. Подожди меня. Бутылочка. Мисс Бэби забыла бутылочку. Нет. Может, где попробовать, что вода пьет? Вкусно только. Что со мной происходит? Что со мной стало? И стало Мисс Бэби? Так, где зеркало? Да, и стало ей. Что делать? Ура, приехала в свой отель. Что со мной происходит? Что? Почему я стала? Что со мной? Что со мной? Нет. Продолжение следует.